мы живем в Украине. И тут происходят разные события. А поскольку вы в лице из бизнеса и вас тут готовят в рамках общей управленческой подготовки к тому, чтобы чем-то дальше управлять, предприятием, организацией, может быть даже страной, то вам надо понимать, что происходит в той стране, где вы живете. С этой целью проводятся эти игры. Значит, в прошлый раз обсуждали большую ситуацию в мире и интересы, которые преследуют в Украине США, Евросоюз, Россия, Китай и так далее, и так далее. Смотрели на то, что называется глобальный контекст происходящего. А в этот раз решили сфокусироваться на внутренней ситуации. А что же происходит внутри этой страны на фоне того, что в окружающем мире Некоторые говорят, что все всем вот Путин, он все это развязал, только с Путиным надо справиться, и все дела пойдут хорошо. А если такая точка зрения, что поскольку внутри все непонятно, как устроено, да? И, и полный хаос происходит, да? так глядя телевизор, не поймешь, где-то там еще происходит война. Неплохо бы было попробовать ну, тех, для тех, кто заинтересован. Я не думаю, что все вы заинтересованы, вы еще детки маленькие. Вам надо сказки рассказывать пока. Но те, кто заинтересован, могли бы в эту ситуацию умирать. Я сейчас попробую минут за 10-15 основные аспекты этой внутренней ситуации, внутри страны, изобразить, чтобы было над чем размышлять. И с тем, чтобы дальше, когда вы пойдете поработать в группах и будет общее заседание, чтобы у вас появились вопросы. И мы могли их с вами обсудить. Ну, я постоянно занимаюсь этой работой. Вот, и готов, так сказать, обсуждать любые самые сложные вопросы, уважаемые коллеги. Я изобразил на доске такую значит, матрицу. Матрицу, да, вертикальные столбики горизонтальные строки и обозначил их датами. Поскольку для того, чтобы понять то, что происходит сегодня, не понимая то, что случилось 4 года тому назад, 10 лет тому назад и 24 года тому назад, когда Украина появилась как отдельное независимое государство, понять очень трудно. Значит, вот эти даты, я о них скажу, и три строки, верхняя строка, вот собственно верхняя строка, вот здесь, я буду обсуждать э, устройство системы управления государством Украины, какие эта система управления претерпевает по ходу времени изменения, ну ее общую схему рисовал Петр Михайлович. Там есть президент, правительство, есть Верховная Рада, судебная власть и так далее, и так далее. Средняя э, строка, средняя ленточка, я буду рисовать экономику Украины, хозяйство. То есть то, собственно, место, к которому вы должны себя готовить. Там, где находятся корпорации, металлургические предприятия финансовые институты, банки и все прочее. Как существует вот эта структура? То, на чем, в общем, страна живет. То, где жители этой страны имеют рабочие места. Ну, в общем, самое главное для того, чтобы государство процветало, нужна сильная экономика. Я тут написал экономика. А низ, вот этот нижний слой, я тут пишу, структуры повседневности. Это вот жизнь простого народа, который живет в деревнях, городах, должен платить за услуги ЖКХ, за нефть и газ, и так или иначе выражает свое отношение к тому, что происходит в экономике и в системе управления. Вот я сейчас по этой матрице пройдусь. В любой момент меня можно остановить, задать вопрос. То есть я сейчас читаю не лекцию, и то, что я хочу сейчас изобразить, я придумал вчера вечером. Ну, вернее, не придумал, а спорил, собрал, да, поскольку я смотрю. Интернет, телевизор, читаю газеты, обладаю ну, той же информацией практически что и вы. Но подготовил для вас вот такую сборку, чтобы было удобно с ней разбираться. Итак, понятно, что я планирую сделать. Мы будем двигаться. 1991 год. В силу разных обстоятельств на карте мира появилось такое государство, как Украина. Я тут пишу, система управления, а система управления была... Советская, советская То есть она досталась Украине наследство от СССР. Вот СССР. Все было в Украине устроено так, как и в других республиках в Российской Федерации, в Эстонии, в Казахстане, белоруссии и так далее и так далее. Как это все было устроено? Я покажу это на очень простой абстрактной схеме. В Советском Союзе сложилось за 70 лет. А 70 лет, уважаемые коллеги, это довольно большой время. Это время жизни примерно трех поколений. Вот говорят, что поколения сменяют друг друга власти примерно на протяжении 20-25 лет. Но три поколения, значит, управленцев после -го года выстраивали эту систему. Она называлась, она была в свое время Ленина еще названа Единая фабрика. Что это значит? Я тут рисую такую сеть, в которой стоят разные организации. Ну, на простом примере. Есть научно-исследовательский институт, он вырабатывает знания. Есть конструкторское бюро, оно на базе этих знаний разрабатывает конструкции. Есть завод, который на базе этих конструкций изготавливает, например, ракеты. Например, какой-нибудь Южмар. Да? Боевые ракеты. Сейчас кое-какие из них еще используются. А есть еще те, кто их может купить. Например, те, кто потребители этих ракет, да? Но в Советском Союзе это была армия. И вот были выстроены в советское время вот такие вот хозяйственные цепочки. И страна функционировала как единая фабрика. И был, вот здесь мы рисуем, что там было внизу. Был единый советский народ. Советский народ, напишем, да? Внутри которого... Лозунг был такой, вы, конечно, уже его не знаете, родители ваши помнят. Этот народ должен был, везде висели эти лозунги, еще теснее сплотиться вокруг одной коммунистической партии. Что это значит с 1991 года? Что вот этой всей единой фабрикой, с одной стороны, управляла такая структура, как Госплан. Все было спланировано и организовано, с другой стороны, была кпсс коммунистическая партия которая все это цементировала, скрепляла и была тем, что называется сейчас скрепа. Я поставил точку, первый кусочек, тут все понятно, да? Был Советский Союз. Появилось государство Украины. Кто его придумал? Три человека собрались. Ельцин, Кучма, не Кучма, Кравчук и Беларусь. Шушкевич, Шушкевич, да, и решили, что они советские Союз закрывают и образуют на месте Советского Союза множество независимых государств, в том числе вот эти три как ведущие. Следующий кусочек. С 91 по 96 год. Вот в 96 году второй раз президентом стал Леонид Кучма. Вот тут пишем, Кучма. До этого президентом первым Украины был Прамчин. А вот что очень интересно, в экономике происходило в этой ситуации. Кравчук был представителем советской системы управления. Он был руководителем идеологического отдела ЦК Компартии Украины. И до 1991 -го года Кравчук находился в жесткой конфронтации с народным рухом Украины, лидером которого был такой Вячеслав Черновол. И вот когда были созданы новые государства, Кравчук вдруг, стал президентом. Почему? Ну понятно, что большинство народа проголосовали за того, кто был им понятен. Представитель коммунистической партии, которая до этого была единственной правящей силой. И некоторое время Крамчук был президентом. Вот а так мы отметим. И экономика продолжала существовать в советских формах. Но поскольку Советский Союз уже развалился, оказалось, победителей на продукцию заводов нет. Госплана, который планировал бы, как должны работать заводы, уже нет. И хозяйство стало постепенно разваливаться. Заводы перестали функционировать. И все помнят эти годы, ваши родители, когда жрать было нечего, в магазинах было пусто, на полках хоть шаром покати. И к нам сюда привозили на самолетах американские армейские пайки и раздавали пенсионерам, чтобы они с голода не умерли было такое время и вот на этой волне как бы деградации экономики и хозяйства директора предприятий красные директора оставшиеся от Советского Союза привели к власти Украине Леонида Куч. Очень важное место, вот здесь внизу сейчас появится сейчас я напишу, да? Раньше политехнологов не было, всем управляла КПСС. А вот они тут появились. Кто такие политехнологи? Это специальная, профессиональная, очень компетентная группа людей, которые при помощи средств массовой информации и так далее, и так далее, начинают управлять народом и превращают тем самым, вот можно сказать так, вот у нас сейчас, где-то после 2004 года, народа уже нет. А есть такое новое понятие, очень такое кому-то неприятное, называется оно электорат. Электорат это такие группы людей, которыми политтехнологи управляют, и которых политтехнологи должны так организовать, чтобы они пошли на выборы, эти люди, и бросили соответствующие бюллетени. Все политтехнологи действуют как честными способами, ну, например, через СМИ, пропаганды, ну, так и нечестными. Например, возят избирателей на поездах из одного региона в другой. Все делается для того, чтобы электорат проголосовал так, как нужно. И вот при помощи политтехнологов президентом стал Леонид Кучма. Что сделал Кучма? Вот тут мы напишем. Приватизация. Что это значит? Бывшая, вот это вот советское хозяйство, единая фабрика. Приватизация. Да? Стала раздаваться в частные руки. И мы теперь рисуем отдельные кружочки, отдельные предприятия. Отдельные из этих розданных предприятий и их продукция были востребованы на мировом рынке. Например, металл, трубы, уголь. И те люди, которые захватили эти предприятия, такие как Ахметов, Пинчук, Коломойский и другие, они стали очень богатыми, стали олигархами. Но большинство предприятий оказалось никому не нужно. И в частности, сейчас секунду, закончу предложение. В частности, такие предприятия, как конструкторские бюро, они, они не производили никакой продукции, востребованной на мировом рынке. Их продукция нужна была только заводам, на которых могли создавать по их проектам на основе их зданий самолеты, ракеты, станки там, и так далее, и так далее. И они стали Постепенно исчезать, закрываться. И фактически сегодня, можно спокойно сказать, в результате приватизации в Украине исчезла наука, исчезла инженерная мысль. И там остались сегодня в этих никакой, только очень пожилые люди. Дедушки, которым всем за 70 лет, вот такие как я и Юрий Николаевич, да, там еще сидят, деваться им все равно некогда, они больше ничего не умеют возможности не востребованы, и Украина потеряла фактически за счет приватизации э, тот интеллект, интеллектуальный потенциал, который был в свое время накоплен за много лет. Я слушаю, уважаемый коллега. Я хотел бы запитать, как не закопили, витси, Извините, вы захопили эти из... предприятия. Вот вы говорите, он не захопливали их. Каждого предприятия был часов директор Як зараз називають червоні директори. І коли почалася приватизація, то звичайно зрозуміло, що директор це була та особа, перша особа, яка значить, мала змогу якось керувати цим підприємством, захопити його власність. Причому робили? Вони дуже цікаво для того, щоб ті гроші, які раніше заробляло підприємство і платило своїм співробітникам налоги. Державний бюджет. Навколо кожного підприємства були створені десятки малих підприємств, які називались торговий дім. І вони торгували продукцією цього підприємства, а гроші вже віддавалися не підприємству, а директору. Тобто Це відбувалося потихеньку, можна про це почитати. Тобто, ну, в деяких регіонах навіть війни були, де на одне підприємство, значить. было несколько претендентов, он между собой вели Валерину, было очень много заказных с 90-х годов. И не даром что в 90 х годы в этой стране были, как там в каждом, да, великого капитализма. Можно узнать, чем занимался конкретно электорат? Электорат? Да. Кто они про такие были? Это так странно, за это пришли и поставили вот смотрите, президент. Давайте скажем так. Вот я тоже тут сделал какие-то наградки пока. Это все ребята к обсуждению, которое будет у вас в ну Например, советский народ. Ну вот я из той эпохи, когда был единый советский народ. А если кто-то выступал против, то их называли диссиденты, веянцы, их там ссылали куда-то, значит, за 100 километров от города и так далее. С ними боролись. А вот после того, как победила, значит победила э, приватизация, то я бы выделил несколько групп людей. Ну вот первая группа, очень важна. Часть людей, которые работали в КБНИ, у которых не стало работать, они стали искать ее где-то за рубежом. По разным данным в Украине до 5 миллионов э, граждан работают где-то в Европе. В Португалии, в Испании, в Италии, сейчас больше очень много. В России, наверное, миллиона два. Назовем их гастарбайтеры. Арбайтеры. Они поехали туда, где есть Они там зарабатывают деньги, присылают. И целые города и поселки в Украине живут за еще. Потом вторая группа людей, назовем работники. Это те, кто остались на тех предприятиях, которые по-прежнему работают. Ну, в частности, донецкие все эти заводы, мариупольские, шахты. Там люди, как работали в советское время, шахтерами, металлургами так они и работают и они очень недовольны тем что эти заводы и шахты сейчас вот разрушены исчезнут и так далее и третья группа назовем их вот новые украинцы так их и называют да? новые украинцы это те кто стали искать какие то новые места приложения труда создавать новые предприятия заниматься торговлей челноки стали ездить в китай привозить оттуда шмотки работать в ларьках и так далее и так далее Наверное, какие-то еще есть группы, но я бы эти три выделил как такие показательные. Да? Те, кто продолжал работать там, где и работали, но уже единого никакого народа нету. Ясно, что у каждой из этих групп свой какой-то особый интерес. Если вопросов нет, я буду двигаться дальше. 96 -й 2004 -й год. Что такое 2004 год? Очень важное место, давайте его отметим. Это же Майдан. Вот он тут. Майдан номер один. А чего он произошел? Там и ситуация была такая. Пустьма, два срока, которые он имел право быть президентом, отрубил и стал искать себе преемника. В качестве такого преемника ему подсунули. Самые богатые люди Украины, Донецкие, естественно, Януковича. Его сначала сделали премьер-министром, а потом выдвинули в с Тем, чтобы теперь Янукович отстаивал интересы тех людей, которые захватили основную собственность Украины. Но кроме Януковича появились в Украине и другие крупные собственники. Ну, в частности, Юлия Тимошенко представляла Газовиков. До такой Базаренко Днепропетровский, который хотел кучу скинуть. Ему пришлось в Америку уехать. Вот она была из этой группы. Ну и остается ее представитель. Появились Пирташ, который торговал газом с туркменским через Украину в Европу. Григоришин, такой российский бизнесмен, который скупил, значит, начал скупать энергетические мощности украинские. И этим всем новым людям не нравилось то, что Кучма хочет поставить Янукович. Они организовали движение «Украина без кучма». Во главе этого движения поставили Ющенко. Был такой, вы еще помните его, наверное, пять лет побыл президентом. Любит друзей. Как? Любит друзей. Любит да. И при помощи целого ряда, опять-таки скажем, уже не просто политтехнологических ресурсов, да, а тут мы напишем, я, ну, вот, я, вот, я. Да? Угу. добились того, что сфальсифицированные, конечно, выборы Януковича, а если работают политтехнологи, то выборы всегда сфальсифицированы. Они придумывают эти способы, как обмануть электорат. Они, в свою очередь, при помощи там, значит, внешних усилий организовали три выборы сделали Ющенко президентом. И вот эти пять лет правления Ющенко, 2004 так скажем, по 2010 значит, вот здесь, в хозяйстве, опять, никакой единой системы нет. Происходит по-прежнему значит, эксплуатация тех отраслей, которые позволяют что-то заработать, теми, кто там оказался вокруг них. Идет перераспределение собственности, создаются крупные банки, колонгуйские создал приватбанк. Но нарастает недовольство. Нарастает недовольство политика Ющенко, поскольку он хозяйством совершенно не занимался. Но он привел как бы, движение в движение Запад Украины. Значит, он начал активную украинизацию, и появились радикальные группы при нем. Радикальные. И в 2010 году произошла очень интересная вещь. Что бы ни делал Лыщенко, но тем не менее, вот эти вот богатые люди, владеющие собственностью, привели к власти опять Януковича. Янукович до Влады приходит, как мы знаем, в 2010 году против Донецки. Ось цікавий конфлікт. Прийшли донецькі до влади, вони стали свої інтереси розповсюджувати на всю країну, але Ющенко теж свою справу зробив. Він підняв національне самовизначення. і знизу вже не просто електорат, а вже дуже великий тиск ішов на те, що відбувається в господарстві, в економіці. Ось цей конфлікт. Призвів до 2013 року і ми тут малюємо Майдан номер 2 Що відбулося? Що відбулося? І чому він відбувся Майдан? Коли прийшов Янукович, це вже всі знають, він почав новий перебіл власності. Власність була вже поділена між Ахметовим, Коломойським, фірташем та іншим. А він прийняв з собою команду молодих та злих дорожчих хлопців, по-перше, свою сім'ю. І якихось друзів цієї сім'ї. І вони почали захоплювати ту власть, яка належала іншим. Пішов такий репер, переділ? І тому зверху було ініційовано те, що електорат може піти знову на майдан, щоб цю владу змінити. Тих, хто хотів змінити владу, були, як відомо, Яценюк, за яким стояла Тимошенко, що сиділа сидів Киргінг Явнукович, Крічко, Яблу Крічко, тягне бок, який радикалів там представляв у цій системі. І вони знову добилися. Януковича вони скинули. Це відбулося зовсім недавно, Два роки тому. І влада перейшла до... Такої непевної групи людей. Спочатку це були Єсенук та З Що вони робили, зараз треба ще проаналізувати. А потім президент у 2014 році був вибраний Порошенко. І ви, зараз, ми зараз що маємо у 2015 році? Порошенко, Яценюк? І будемо ївся і Турчиною. Він нам сидить у Раді національної безпеки. На серені економіки відбувається. Новий переділ власності. Що це означає? Ну, наприклад, останні події, коли Коломойський за допомогою своєї озброєної охорони намагався захопити офіс транснафти. Всі цю історію пам'ятаєте, так? Да? Чому? Тому що транснафта, він там не має контрольного пакету, не володіє транснафтою. Але держава захотіла забрати собі ці доходи, а він приїхав. Своїм військом, яке в нього вже є. Фірка, який зараз знаходиться за кордоном, зараз від нього намагаються відібрати його активи. Це газове постачання по всій Україні. Енергоактиви Ахметова відбирають. Йде де, декілька воєн одночасно в Україні. Є війна з Росією, я її намалюю ось тут внизу. Тому що що таке війна з Росією на Донбасі? Це взагалі знищення енергійної молоді, яка б хотіла щось зробити для своєї держави, яку туди відправили. І тисячі людей там вже загинули. І зараз, як ви знаєте, всі починають задавати питання, а за що ми там воюємо? А виявляється, це війна один, напишемо. Да? А йде війна два. Війна заперетіл власності. І Юра там приймає участь. Дуже багато людей про неї менше розповідають, але якщо дуже ретельно дивитися наші змі, дивитися інтернет, то можна побачити наслідки цієї війни. Що відбувається ось тут, на горі, пишемо, війна -2". за переділ власності і за якийсь новий устріл цієї власності. Там росіяни приймають участь у своїми великими капиталами. А є ще війна три. війна три. Це війна, яка відбувається зараз ось у цьому верхньому шару на рівні значить, уряду, президента, Верховної Ради, і дуже багато менеджерів набрали туди. Але коли вони спробували щось зробити на рівні, скажімо так, світових стандартів, так? тут же з'ясувалося, що... Це не дуже задовольняє інтереси тих, хто не відбувати. Ніколи люди з керівництва України не уходять. Так, Верховна Рада, там теж, як ви можете побачити, якщо хтось слідкує за тим, що з нами відбувається, теж іде війна, і де ось ця війна за переділ власності зараз. Ось та ситуація, в якій ми з вами колеги знаходимося, вона має, по-перше, хвости з тих ситуацій, що були раніше. Ті люди, які тут працювали ще за радянських часів, вони ж нікуди не діляться. Вони є. Вони там сидять у цих міністерствах. І у них так, значить, в голові, старі схеми, аж ці схеми. Є ті, хто захопив власну і хто хотів би її зберегти та примножити, та захопити чужу власть. Є ті новенькі, хто прийшли молоді. Вже ж пройшло 25 років. І незмірно олігархам першого покоління повинні прийти олігархи другого покоління. А ви вже будете третім. І коли ви трошки підростете, ви також захочете щось собі забрати. Які газові активи, металогійні активи. Це буде продовжуватися. А є ще ось ця система управління, да? яку, звичайно, ми залишаємо в тих Тема, да, в яких це склалося в цивілізованому світі. Є уряд, президент, Верховна Рада, судова Гілка влада є. Але треба розуміти, що насправді вирішують зараз не інститути України або норми, за якими повинні функціонувати цієї влади. Чи можете ви довести від норму, викласти нам є попадається?

А в лісни, в якій ми зараз з вами знаходимося, соціальні боротьби. Тут поняття для доказів не працює. Але нічого неможливо. Є факти, на основі яких ви можете робити свою реконструкцію. Я зробив свою реконструкцію на основі тих фактів, які мені відомі.